а про этого петуха и воду, что под замком, вот какую побывальщину сказывают. А в некотором царстве королёшка был. Старой, утлой. Тем и поддерживался, что у его в секрете вода была. Шипуча, минеральна. А при воде сторож, петух. Не простой петух, огонь заговоренный. Петух королёшке в наследство достался. Вот он и царствовал. А при королёшке ейный сыночек, Венька Сморчок, чисто обезьяна. А это матушка и сын ее, Данила, у королёшки в услужении. И сластёна. Так вот и жили. Счастье свое просыпашь. Соседка Нинила замуж того гляди засобирается. Страм будет, ежели ее отчину чужие люди схватят. Сам-то не больно кус лакомый. Однако собирайся, Данилка свезет. Следующая в медицине. Дала Веньке в дорогу на случай зелье, от которого память отнимается. За счастьем своим скоро поспел Венька. Королевы принимают? Они мило в ответ. Сейчас молоко разолью и прием откроется. Простите, гости любящие. А увидела Данилу и чей державы богатырь, спрашивает. А Венька... Это Данилка, папенькин машинист.
И дозвольте, сударыня, осветить по карте. Наша держава с вашей, двор возле двор. А Нинила ему. Твоя рабочая сила, надь спробовать. Бежи, сруби вон ту лишну, чтобы свет не загораживал. Стоит костюм пачкать, это и Данилка осилит. Опять Венька приступает. Сударыня, когда же свадьба? Доброе дело не опоздано, отвечает Нинила. Где Данила? Шепчет Нинила. Вот он я. Вот, отзывается Данила. А Нинила ему. Ваша личность мне кобыть незнакома. И опять. Где Данила? Где? А Венька злодей. Сряжать королеву под венец. И... Выучу по половице ходить. Королиха-то была, видать, личность не больно сведущая в медицине. Тот угар к утру прошел. Где я? А Венька ей. Вы, значит, со мной венчаться плывете? В нашей Палестине. А где Данила? С пароходу пьяной упал. На моих глазах захлебнулся. Не пьет мой Данилушка. Данилу сгубили. Осерчала Нинила. Сказывай, вор, где Данила? Эка беду прикачала. Да не этим сказ кончится.